Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Гребенников Евгений Юрьевич, я врач-оториноларинголог клиники Health City. Сегодня я бы хотел поговорить с вами о таком симптоме, как кашель. Кашель является симптомом многих заболеваний, и я, как лор-врач в своей практике, чаще всего встречаюсь с кашлем, который вызван заболеваниями полости носа, которые вызывают затекание носовой слизи в носоглотку и вызывают кашель. Если вы длительно не можете выявить причину вашего кашля, рекомендую вам обратиться к лор-врачу для исключения или подтверждения заболеваний лор-органов, которые тоже достаточно часто вызывают кашель. Рекомендую вам не заниматься самолечением, а обратиться к профильным специалистам, которые принимают в клинике Health City. Будьте